салат с жареными баклажанами. Беру один баклажан, нарезаю его кубиками и отправляю в холодную воду. Тем временем занимаюсь другими ингредиентами. Нарезаю помидор также кубиками, листья базилика измельчаю. Далее баклажан перекладываю в пакет, насыпаю туда крахмал и соль. Таким образом перемешиваю и отправляю на сковороду в раскаленное масло. Жарю до готовности. Отправляю остывать и дальше собираю салат: базилик, помидор, баклажаны, сверху сладкий чили соус и творожный сыр. Все готово. Приятного аппетита!